Мы служим. Так, я не верю. Там, ночами, когда так сладко музыку петь, люблю, чтоб строчки не молчали, ложили радостью на лист. Не тороплю, поочередно, к восторгу шли из-под пера, не споря, просто или модно, бесперебойная игра, когда надеждой трепетая в глазах читателей своих, которых мудрость расцветая и тонн от строчек сложит стих, где беспечально оживиться такой звучало перебой, что ждут его объятия, мнится, разделит щедрость их со мной. Заблудиться, как ветер повеса, мотыльком схваченным на лету, в паутинках, развешенных лесом, на сентябрьскую листву, и бродить, словно ветер повеса, сочный ракурс питая в себя, заплутать в паутинках леса уходящего сентября, любоваться окладом багряным, с позолотой осенней листвы, надышаться пряным дурманом грибов, хранящихся под кусты, губы красить помадой ягодной, отмахиваясь от комарья, и креститься на лес, как на пагоду уходящего сентября. Отшлепал лузлик тротуара, спеша навстречу, весь промок. Не ожидал в конце квартала увидеть на дверях замок. Но очень жаль, кафе закрыто, надолго муторный ремонт. Я у разбитого корыта, и дождь кропит мой старый зонт. Зря торопил желание видеть тебя, где столик у окна, лимон отжать на нежность миди, налив коньяк на треть одна, прогреть пузатенькую рюмку, вдохнуть дурманящий букет под шелестящих капель ку-ку, побыть с тобою тет-а-тет. Но не сбылись мои надежды, свидание места не сменить. Где ты грустишь о встречах прежних? Дождь без ответа мрачит. Была багряной и дождливой, недолго бабле побыла, сметала листья торопливо, от лихорадив вновь цвела, сбирала урожай поспешно, бурты сложила корнеплод, своих красоток повсеместных прибила ветром давать вод, птиц собирала в караваны, грибы растила по лесам, пьянила запахом дурмана, дождями мыла небеса, брала ягоды в корзине, чернила пальцы жадных рук, краснела грудьями рябины, кружила полчищами мух, отплакав по утрам ротою, к ночи бывала холодна, своей немеркнущей красою была прелестна, как весна. Я верить рад,
не верить, больно, точно. И дальше будет разговор, возможно. Мои стихи всегда открыты дверью.